Ремонт без проекташа — это эксперимент. Причем сразу над психикой макаки. Да. И заказчик, и подопытный. Без права на побег. Я просто хотел кухню. А получил квест. Найди розетку, если сможешь. Спойлер, она в потолке. У меня ванна смотрит на холодильник. Зато удобно. Вышел и сразу к еде. Без проекта ты не делаешь ремонт. Ты строишь характер И седину. в шерсти. Проект не — это не роскошь. Это инструкция по сохранению психики макаки. Услышимся!